Добрый вечер, юбилейный! Добрый вечер, самые новогодние мальчишки! Добрый вечер, девчонки! Добрый вечер, вожатые тренера! Скажите, вы любите сказки? А какой у всех самый любимый праздник зимой? Конечно же, любите? Ну и конечно же, всем интересно, как же будет проходить Новый год летом? И мы вас всех приглашаем в наш летний Новый год, в нашу новогоднюю летнюю сказку. И конечно же, никто не скучает, а танцует, веселится, поддерживает наших героев. С молоду был грозен он, но случилось с ним несчастье, помер бедный в одночасье. Вот наследнички, три сына, старший сильный был мужчина. Я ведь аты-баты, сильный и лохматый. Средний сын артистом слыл. Младший вовсе девкой был. Царя завещание, извела меня, убила огроменная горилла. Царским повелением завещаю и богатство, и удачу, да и царский трон в придачу. My darling sister, сюда иди, Маня. Ну? Как-то стрёмно мне, Мэри. Что же мне делать-то, а? Батя-то что завещал? С горилой биться? Может, того? Попробовать? Была длинная дорога, всех встречала понемногу. Завернула за кусту, слышит звонкий голосок.
скажи. Не могу тебе ответить, лишь советом помогу. Кенгуру путь укажу. Подскажешь, где избушка? Мне бы горилу отыскать и ей ноги поломать. Не могу я дать ответ. Среди нас горилы нет. Кошка, а послушай-ка немножко, обезьяну отыщи, на гориллу укажи. Есть сестрица у меня и красива, и умна. Все на свете она знает, и к горилле вас направит. Сюда. Или страхов тебе нет, или нужен мой совет. Впереди старик идет. Отвечай на мой вопрос. Ты откуда и куда? Как ты забрела сюда? Негодяйку я ищу. За отца я отомщу. Ты возьми меня с собой. Помогу тебе с бедой. Он нас в Красную книгу не записал и истреблял. Кидай гранату в супостата. Нет, не кину. Мне обезьянок жалко. Thank you.
человека? Не труд, а ты, Маня, стану я опять человеком. Вот так история. А волшебник где? Да вот он, старый пень, еще и Дед Морозом прикидывался. Вранье! Поклеп! А где же мы настоящего Деда Мороза возьмем? Новый год-то на носу. Дед Мороз! Не слышать вас, Дед Мороз, громче! Под этим сводом песни, музыка и смех. А где же моя внучка? А давайте ее позовем. Начинается с доброй улыбки, с того, что простим мы друг другу ошибки. Давайте же будем друг друга любить и чувствами нашими дорожить. Невзгоды и горечь, обиды и боль, пусть год уходящий прихватит с собой. Пусть весело светит нарядная елка, пусть смех вам и песни звучат без умолку. И, конечно же, мы в Новый год танцуем, веселимся вместе со всеми нашими героями. Подарки. Как вы думаете, дедушка принес подарки? Да! Ну-ка,